Привет. Это снова тебе. Я помню, что обещала не писать для тебя ни строчки. Но не могу. Не могу справиться с собой. С эмоциями, что душат меня изнутри. Не могу молчать. Не могу связаться с тобой. Могу лишь написать эти строки. Не знаю, услышишь ли. Мы сыграли в страшную игру, делая друг другу больно. Наверное, я выиграла, сделав тебе настолько больно, что ты ушел. Я думаю, ты сделал правильный выбор. Ведь мы бы никогда не смогли быть вместе. Это тот случай, когда одной любви мало. Мы настолько разные. Ты бы устал от меня, а я от тебя. Ты ушел, но чувства остались. И вместе с ними появилась пустота, одиночество. Может, это пройдет со временем. Не знаю. Интересно, что чувствуешь сейчас ты? Если вдруг слышишь это, боль, разочарование, ненависть или полное безразличие, скажи мне, что ты чувствуешь?